грустно. Наверное, потому что все это мои чувства. Одновременно радость, и почему-то грустно. Вопрос: почему мне стало не хватать тебя? Я думал, это не всерьез. А теперь я не могу прожить и дня. Это перегруз, это передоз. Ну почему? Переключиться совсем не могу. Просто тону, иду я ко дну. Хочу лишь тебя, я одну. Ну почему? Наверное, потому что все это мои чувства. Одновременно радостно, и почему-то грустно. Наверное, потому что все это мои чувства. Одновременно радостно, и почему-то грустно. Почему не могу избавиться от мыслей о тебе? Почему мне так понравилось, ударила любовь по голове? А почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать. Наверное, потому что все это мои чувства.